Всем привет, я подписчики Б, и мы приехали сегодня сделать камин в моем таком вот охотничьем домике. Сейчас, я думаю, по быстрячку зашьем эту дверь с пилом дерева, так как у меня в тот раз сел аккумулятор в этом шуруповерте. Привез вот кирпича, ребята, посмотрите сколько, 70 кирпичей, я думаю, хватит. Если там не хватит, то, думаю, потом докупим. Сейчас главное выставить, посмотреть, как, что меня это не пугает вообще строить, так как я строил и себе забор построил, кто помнит мои первые видео, там я сделал желтого кирпича забор, курятник, еще какой-то забор, и пошел какие-то самоделки, помню, делать, как я начинал, помню. То, я думаю, сейчас мы выставим, здесь на полу возьмем, сразу будем класть, так как я туда понасовывал много брусков с таким расчетом, что мы сразу будем на пол класть, конечно, по правильному вырезается, заливается фундамент, так как в основном идут печки, камины, они тяжелые, и нужно, конечно, сделать будет фундамент. Но так как у нас будет каминчик небольшой, то я взял, просто там подклал, и мы наверх сделаем, построим. А потом здесь какую-то там грубку зашьем, красивенько сделаем. Купил уже такой вот огнеупорный кирпич, мастерок купил, взял немножко арматуры здесь. Выставим, сейчас посмотрим. И хочу сегодня сделать. Что не успеем, то завтра уже сделаем. Первым делом камин, так как сегодня морозик пошел, уже красота такая. Охота уже так с утреца пройти с моим новым ружьем на охоту куда-то, на фазанчика, на утку. Но хочу уже доделать, ребята, домик, чтобы уже просто пойти на охоту, а потом прийти. И какая красота, растопить каминчик, согреться. И так уже, если будет каминчик, мы уже растопим. Потом утеплим, поставим окна и придем как-то уже окультурим. Сделаем здесь мебель, кровать, столик. Возьму какие-то пледики, может там ковер, шкуры, на пол кинем, чтобы создать здесь такой вот уют. Так что, ребята, пошли строить. И, кстати, кто любит футбол, может ставить на 1xBet Лигу Чемпионов или на другие крутые турниры. А по моему промокоду, который закреплен в комментариях, вы получаете бонус при первом пополнении до 6500 рублей. А мы пошли, ребята, сейчас быстренько обошьем эту дверь и пойдем делать камин. Выставим, посмотрим, как будет. Планирую так, между колоннами. Сейчас быстренько пробежимся, обошьем эту дверь с пилом дерева вот из дуба. И пойдем потом делать камин. Погода сегодня такая вот классная, солнечная, а то всегда затянута как-то так. А когда вот солнышко, настроение что-то делать. Так что, ребята, поехали обшивать нашу дверь. Все, ребята, обшил так дверь. Получилось очень красиво, уже гармонично с этими стенами. Время немножко заняло. Нужно бежать делать камин. Пошел еще вот, нашел такую вот ветку дубовую, где мы прикрутим. И будет такая у нас ручка. Классная, массивная. Открывать дверь. Сейчас прикрутим.
возьмем и здесь прикрутим. Так. Ну как, ребята, у нас получилась дверь такая крутая. Такая ручка. Хоп. Открываем. Все, класс. Потом купим защелочку сюда еще. И все. Класс. Потом, я думаю, или пропенить все, вот эти щели, а потом закрасить, может, черным или белым. И также здесь кинем какие-то планочки, реечки. Все. Такой вот получается настоящий такой охотничий лесной домик. Класс. Пошли, ребята, теперь делать камин, выставлять. Сейчас мы выставим, ребята, примерно хочу от колонны до колонны, какой будет камин. И потом пойдем строить. Выставил приблизительно так, как будет. Здесь будет идти в 2 ряда, а потом сделаем здесь площадку уже, так как это камин, здесь поддувало не надо, у нас закрываться не будет. Но может мы сделаем какую-то дверьку металлическую, чтобы ставить. Просто когда прийти, распалить костер и чтобы быстро согреться, так как это металлическая дверь, она даст тепло. Так как буржуйки, они дают быстро тепло, но когда остывают, встает холодно. То камин, когда мы протопим, нагреются кирпичи и будет целую ночь тепло. Может там еще немножко подкинуть, встать. Такой кирпич специальный из глины, что держит тепло. А потом вот так вот по бокам выставим стены. Заднюю стенку я немножко отступил. Может потом кинем какую-то жесть сюда. Или фольга такая специальная, чтобы отбивает тепло, этот жар. Все, и здесь так 2 кирпича кинем площадку. И такой у нас будет, ребята, камин. Небольшой, маленький, хороший, уютный. А потом здесь уверху, может, там также кинем трубу с этого, вставим. Еще металлическую пойдем заберем, там где моя изба, ставим. И что хватит у нас кирпича, обошьем, вот эту вытяжку сделаем. И потом так деревом еще зашьем, чтобы было так красиво. Так что пошли, ребята, возьмем в ведре, размешаем этот клей огнеупорный. И будем выкладывать, строить наш камин такой вот. Так, берем этот клей. И высыпаем. Надо было взять такую штучку. Миксер такой. Шурик вставили и себе так замешали быстро. Если не забуду, возьму дома, так как мы сегодня не успеем уже сделать. О! Пошли, теперь возьмем воды. Хорошо, что я выкопал колодец. Сегодня, кстати, морозик. Везде все, уже корочка льда пошла. А здесь нету, потому что низ. О, ребята, и себе размешиваем, берем этот клей. Все, и пошли строить. Выставили первый ряд. Берем. Сильно я уже не буду здесь играться там. Это же, чтоб себе домой делал, тогда уже там. А так время просто нету. Охота уже быстренько сделать, окультурить и пойти уже на охоту. Берем, делаем такую первую площадку, чуть-чуть раствора. Где больше дать. Вот так. Я говорю, я строил себе забор, так что здесь нет ничего тяжелого. Себе в уровень столбики выкладывал, думал здесь брать такими вот квадратными прутиками, но здесь будет очень большой зазор. Будем так себе выставлять, на глаз строить. Это я вот так столбики, когда ты строишь с кирпича, кладешь, все, берешь так, намазываешь, кладешь следующий ряд, а потом забираешь. И у тебя идеальные такие вот швы получаются. Все.
возьмем чуть больше, может где-то нужно будет сейчас уровень втопить, чтобы оно уже было одинаково с уровнем с тем. И кладем первый кирпичик. Если это вылазит, забираем. Все. И кладем так следующий. Можно уже брать так немножко намазывать. О, можно молоточком, а можно вот так ручкой подбивать, если кирпич ушел, вы видите. Все, и так само здесь. И сейчас быстренько построим такой вот камин. Классный. Все. И поехали, ребята. Там еще кирпичик. Подмазываем, кладем. О, давно я не строил. Прикольно вспомнить. Все. И также берем потом следующий. Все. И уже будем так смотреть уровень. Чтобы стена у нас не ушла, был угол, ровно, красивенько. И кирпич смотрим. Надо подбить эту сторону. Все. И поехали, ребята, строить. Выклал также с этой стороны. И вот кинул уголок, взял пару штук. Где мы сейчас будем здесь делать такую вот площадку. Иду нормально, быстренько, не спеша. Главное было вот это прикинуть, как он будет. Все. Забираем лишнее. Все, у меня здесь уровень есть. Нормально. Здесь нужно, просит. Все, ребята. И здесь будет такая вот уже площадка. Сделал такую вот площадку. Получается такой вот симпатичный камин. Я его не буду щекотурить. Ничего, так с кирпича пускай будет, так будет посимпатичней. И здесь немножко еще провтыкал. Здесь идет клеймо. Мне нужно было переворачивать, так как мы уже здесь будем выкладывать такую вот стену. Вот так уже будет идти у нас камин. Здесь и здесь. Такой вот маленький. То, что надо для этого домика. То я вот решил эти клейма замазать. Просто уже доставать. Он быстро схватывает этот клей. Я смотрю. Все, а здесь уже будет гореть огонь. Хорошо, что взял эти арматуры. Какие-то два уголка кинул. То надежно все. Хочу сейчас еще немножко выгнать. Может просчитать. Еще если не хватит нам сделать грубо. То, чтобы докупить завтра и приехать уже доделать. А сейчас погнали, ребята, делать, строить. Получается неплохо. Друзья, приехали на следующий день доделывать мой камин. Вчера вот сделали, можно сказать, половину. Купил еще 30 кирпичей. Где-то 100 штук пойдет кирпича. Вчера 70 купил. Смотрю, что еще 2 ряда бросаем и нету. То вот купил еще 30 штук. Мешок клея взял и даже гипсокартон купил. Где мы
Сделаем потом с гипсокартона короб такой красивый. И может карниз такой вот из дуба красивый. И будет здесь вообще красота. А потом, может, в следующем видосе приедем, утеплим уже, купим какой-то ваты, все, стекла кинем, сделаем, доделаем. Так что пошли, ребята, строить, делать. Набрал в колодце воды, так как Боба нагонялся уже и хочет пить. Иди сюда, Боб, я тебе водички налил, вот, на пакетик. Вот так можно делать, если нету мысочки. Пей водичку. Молодец. Пил водичку, да? Ты нагонялся уже. Все, пускай Бобка пьет, а мы пошли делать, строить камин, ребята. Все, ребята, выгнал так. Кинул уже первую перегородку и будем делать такой, я думаю, немножко выступ. Карнизик сделаем, чтобы было красиво. Все. И закладываем так, чтобы дым собирался уже здесь, а не выходил, чтобы не была уже ровная площадка. И потом мы возьмем себе вот так пройдемся, заложим, кинем сюда еще арматуру. Сюда кинул 2 прутика. Все. И закладываем такой вот ряд последний. Потом, что останется кирпича, сделаем такую вот группку. И уже кинем из гипсокартона так. И будет красиво. И наш камин будет сделан. Пошли. Доделаем уже и пойдем перекусим. Все, ребята, сделал такой вот каминчик. Получился неплохой, быстренько. 100 кирпичей почти пошло. 2 кирпича осталось. Все, вот так вот заделал. Мы сюда вставим трубу. А здесь, я думаю, сделаем такой вот короб. Купил гипсокартон. Вот так вот получается у нас 3 ступеньки там, чтобы дым так уходил. Все продумано. Чтоб, когда будет дым идти, чтобы не было западлицо, чтобы сюда не заходил. И все, мы его потом почистим, окультурим. Пойдем сейчас перекусим, сделаем какую-то яичницу. Там купил яички, какой-то сырок, колбаски. Сейчас быстро на сковородку разобьем, перекусим. И пойдем сделаем трубу, кинем какой-то короб. И все, наш каминчик будет готов такой. Классно получилось, уже представляю эту атмосферу, когда придем где-то с охоты, вечерком, растопим. И как здесь будет атмосферно, уютно. И классно получился, блин. Я себе домой хочу такой, блин, камин, блин. Фу, поработали, ребята, хорошо. И сейчас сделаем такую вот яичницу или омлет с перепелиных яичек. Сейчас разобьем, надо было какую-то мысочку так потом все сбить. А потом на сковородку горяченькую вылить. Но ничего, берем, разбиваем. Колбаска охотничья, сырок. Думал там натереть, взять терочку, что-то так приготовить. Быстро пожарить, чтобы было сытно, вкусно. Но нет когда играться. Может уже в следующий раз. Или когда уже сделаем домик, будем готовить. Так как эти дни короткие, чтобы был день длинный, то я бы этот камин бы за день бы сделал. Вот как пошел быстро, классно. Получился. Себе там по ходу планировал, как оно будет. И вышло неплохо. Очень понравилось. И вспоминаю бурсу, как там с мастером мы делали разные кладки. Там, кстати, было самое больше опыта. Всегда что-то делали, строили разные кладки, разбирали, табуретки всякое такое. Да даже в школе, как мне очень нравилось, труды. Как делали там швабру, помню. Квадратная такая вот палка. Берешь потом рубаночком, углы проходишь, снимаешь, получается такой 8-гранник, потом еще чуть-чуть немножко проходишь и наждачечкой так берешь, шлифуешь, и такая круглая палочка. Потом в конце приделаешь, и получается такая вот швабра. Там, помню, лобзиком вырезали с фанеры, типа такая вот баба-яга и круг, и на резинке там фу-фу, типа игрались. Интересно было. Был любимый урок труды, а потом физкультура, так как футбольчик побегать. Не любил вот это, блин, сидеть, учиться, блин. Грузили вот этим всем лишним. Все равно выходишь, все забываешь. Так, надо было яичек взять побольше. Так, нальем, наверное, немножко подсолнечное масло. Пускай уже будет. Так что, ребята, сейчас пошли быстро приготовим такую вот. О,
яичницу с перепелиных яичек. Сюда нарежем колбаски еще. И сыра такого еще натрем. Думал взять терку, но нет когда. Работы еще много. Хочу еще сделать короб и проверить, распалить костерчик, посмотреть, как он будет работать, этот камин. Развели костерчик и ставим сковородочку. Так, сейчас быстренько попробуем такую вот яичницу и с сыром. Я думаю, будет очень вкусно. Все, ребята, наша яичница приготовилась, расплавился сырок, и я думаю, вкуснятина такая. Пошли пробовать. О, и классный перекус, ребята, так на природе. Что-то пожарить. Класс, и сыром очень вкусно. Сейчас бобка. Я покушаю, оно остынет горячее, и тебе потом оставлю. Поработали, аппетит такой. И на природе элементарное, что-то пожаришь, приготовишь, и оно настолько вкусно. Бобка. Так что кушаем, ребята. И погнали доделывать камин. Ставим трубу, еще заделаем. Сделаем короб. Так как эти дни такие, блин, короткие. Перекусили, ребята, с таким аппетитом. Простая яичница на природе. И как вкусно. Вот купил гипсокартон, что я говорил. Сейчас мы кинем, сделаем такой вот короб, зарежем. Сейчас косые вымерим. И сбоку. А потом возьмем, у меня остался такой вот клей, где мы мастерком возьмем вот так, размажем с той и с той стороны, так как может будет там жар, а это бумага. А потом покрасим какой-то снежкой. И будет вообще бомбовый камин здесь получится. Так что пошли, ребята, делать. Отмечаем, кладем с гипсокартоном, вообще легко работать. Он ломается, так, берем ножиком. Отрезаем одну сторону, все. И тут так. Все, и он себе ломается. О. И себе подрезали теперь с другой стороны. И так само эту сторону. И такой у нас получится быстро короб. Все. Есть. Ставим, теперь смотрим. О, отлично. И теперь с этой стороны также замеряем и отрезаем. Не стал уже брать сюда за подлицо, а чтобы были здесь так выступы. Оно так, я думаю, больше посимпатичнее. И может пойдем сейчас с дуба, с бревна сделаем такой карниз еще так. По кругу здесь. Будет, я думаю, вообще классно. Пошли, ребята. Все, отрезали и по бокам. И теперь собираем. Прикрутил еще такие вот реечки. И собираем такой вот каркас. Берем, прикручиваем. Все, берем пару саморезов. Есть. И где-то здесь смотрим, где кончается. О, и так само с этой стороны. Все чуть-чуть втапливаем, когда шпаклюешь просто, чтобы саморезы не царапали. Но мы все равно будем наносить такую фактурную щекотурку, так что ничего страшного. Все, ребята, и такой у нас получился короб. Отлично, красота. Сейчас мы немножко зачистим, возьмем здесь и шпаклянем. Все, ребята, снял короб, замешал вот так клей, взял, замазал эту сторону, так как будет здесь жар, тепло, здесь бумага.
чтобы уже не горело, чтобы просто никто ничего не говорил. И ставим, и берем здесь, шпаклянем. И наносим здесь фактурную щекотурку. Сильно так размазывать не надо, а наоборот так брать и вот так. Чтобы оно так было. О, такая структура. А потом, может, покрасим. Потому что когда она высохнет, она не очень цвета. Может, потом белым покрасим, и будет красота. Все, наносим, вот так, играем шпателем, чтобы было красиво. Все, подмазываем. Сделал такой вот короб, взял так этим клеем огнеупорным, там обмазал, может потом, говорю, покрасим чем-то, а сюда хочу еще вот попробовать, как есть так в каминах, такие вот карнизы с дерева. Пойдем сейчас с дуба вырежем и может как-то так сюда прикрутим, приделаем, и это будет вообще бомба. Пошли, пока время есть еще. Фу, ребята, пока вырезал этот карниз, такой на камин, с бревна получается. Взял две стороны, отрезал, а потом еще внутрь, чтобы оно так стало. И пошли вот, пошел замерил. Сейчас мы под 45 градусов зарежем эти углы. Успокойся, Бобка. И пойдем прицепим. И все, и наш камин будет готов. Есть. Шли, прикладем, посмотрим. И зарежем эти. Впереди. И вот сбоку еще. Все, ребята, сделал наконец-то камин. Я даже себе не мог представить, что так круто получится. Идемте покажу. Даже развел костерчик уже, проверяю. Посмотрите. Вау! Это просто не передать, ребята, словами. Какая будет здесь атмосфера, когда мы уберем здесь. Сделаем мебель, утеплим. Сделал такой вот карниз дубовый. Еще намучился, вырезал. Такая вот текстура с корой. Фу, класс. Где можно поставить какой-то сувенирчик. Вот праздники, Новый год. Где можно повесить носок красненький. Может, кто-то подарочки какие-то принесет. Это класс. Потом покрасим, может, это покрасим. Фу, не думал, что так получится классно. И когда вот распалил костерчик, и как-то так сразу уже уютно. Когда я здесь окультурю, то вообще, я думаю, будет бомба. Приходить так. Класс, ребята. Так что, кому понравился, какой я сделал камин в таком вот охотничьем домике, то пиши, конечно, ставь лайк. Всем пока.